тролейбусі пів на годину, ранку, Рантимо на вулиці. Дійшли вже тут. У нас на дачах є світло по вулиці, трохи присипано ось. Ще що? 7.05, нормально. О. Зараз ще 5 хвилин і дійдемо, Світло якраз буде до 8. ще часок. Можно будет разогретый корм и чайок попить. Тихонечко, чтобы он не выходил на болото. Не хочу, чтобы он выходил. Пусть он там сытый в хате. Да. Маленький, слышит уже. Он уже слышит. Да. Он уже мяукает. Тут, блин, болото. А где ты? А он идет вон откуда. Вон. Ты че? Гуляка, ты пачешь. А что ты там спишь? Дурачом. А мы думали, что ты тут болеешь. Ух ты, бегунчик мой маленький. А, а Халясё тебе. Ты... А... Да, Мася моя. плесон мой хороший. А я думала, ты, ты в хате. В, говорю, чтобы не будить тебя. Ага. А, а на улице... ты бегай, на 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 моя потеплело. кися. Так что ж ты бегаешь? Там собак куча. Да, там собак куча. А ты бегаешь, да хороший мой котенька да, уже, говорю, да а дома кажут а чё не дома то что дома ему скучно а, ведь будет, там, тут у нас бегает все свои места знает и на улицу покакать по писать сходит. и погулять до котов сходит а что да, ж дома свежий воздух. Свеж свежий воздух лечит слава богу моя маленькая хорошая кися сейчас покушает Ой, эти коки, ну, обувь, грязные у нас да слезал. ну ничего то то все ерунда то все ерунда Да, Макунька? Сейчас чайничек поставим Разогреем тебе И будет все хорошо Чаек попьем Мой маленький, где ж ты там бегаешь? Дурачок ты, дурачина не не, Я тоже, а потом мяу Я тихонько пробираюсь, а винт оттуда пишет Ой ты, Масяня, Масяня. Он Нос холодный, нормально все Говорю, Нормально все Если бы он больной был, он лежал бы там в кресле Не, ну он больной Он больной был Он, уже он подлечился видать Ты подлечился Так, ключи нам свет Сейчас. Сейчас, чуть -чуть. Мы зайдем Ты моя маленькая кошечка Ты моя маленькая кошечка О, есть свет Масянька, есть свет Что у нас тут что у нас тут все нормально есть свет а упала наша елочка ее надо вообще да куда-то туда в огород все пока сюда ее Ой. маленький мой идет не дождется да сейчас мы откроем этот такой есть маленький. Так, здесь мы сейчас теплую водичку. Вот так. Сколько принесли мясного вкусненького, да, Масяня? Вот так, тепленькую водичку. Подожди, подожди, ляпнися еще отсюда. Все, мы идем туда покушать. тут у нас тепленько, сухенько. Иди сюда кушай. Вот так. Все, водичка есть, корм есть. Место Масянькина все тут чистенько. Кофе зараз будем пить. Ага, у нас сегодня кофеек. И вот бутербродики. Бутики. Бутики. С сыром, с чесночком, с майонезиком. да, а Масяня уже доедает. Вот. Потом я ему еще насыплю, будем уходить. Нет. Все у него хорошо, слава богу да? Да. Да. Покушав, скажи, сразу на свое место, да? Кресло, Да, Масянька? О, молодец. Молодец. Мурка я довольный вин. Хороший котик. Хороший. На улице тепло. Плюсовая температура. Да, тут надо дорожку вымачивать. Надо тут засыпать. Надо засыпать щебеночкой и, и плитку положить. Ну надо. Да. надо. Никто а? ж не говорит, что не надо. Надо. Все надо. надо. Еще там дорожки поделать. Там, как там. Вот здесь у нас можно засыпать вот туда щебеночкой. Да, вот сюда, до водопровода. Ну, дорогу мне надо засыпать. До водопровода. Вот Прям... Все, гирка с них расстанут. Ну все. Так виглядають. Зараз січень у нас, да? січень. Ось очіточки. А, дело сперма, взагалі гарно, красота. Ось вона як класно росте. Ну, ось так тут виглядає каменеломка. Я в цьому році купляла, садила ось так. Зелененька. Тут вона ось присипана. Ось вона є. І там ось така кочечка. Потім молодилки. Ось такі. Ой, гарненькі, просто гарненькі, шаловидний флокс. Роза. Це я в цьому році садила. Мені сестра давала. Ось одна, друга, третя. Ось, геть зелені листочки стоять. Сподіваюсь, весною будуть гарненько рости зеленіти, квітнути. Це я тут трохи постригла. Морознички. Ось барвінок. Росте тут очіточки. За острова видно, її треба зрізати. Що вона тут? А, снігом уже засипало вже все. Я навісну Йо. Ну, туди я вже йти не буду, там дуже-дуже грязно. Ось, Місити тільки грязь. Нормально вже світає. Зараз будемо скоро йти, чоловік на роботу, я додому буду займатися справами домашніми. Ось тут. Ой. тут. Квітнички мої. Сніг зійшов. Тут трояндочки теж. Тут ось ольвіний з'єв, чи як він там по-українськи називається. Ну. Всякие разные, потрошку, потрошку. Будет весной гарно. Зараз не дуже гарно це все выглядит. Вот какой-то у меня красивый, да? Масянька. Там собачки, да, собачки. Вон как он реагирует на всех. Там кто там, а шо? Собачки с ума сходят, он угасают. Вот. Только что тут все пробегали. Он, бачишь, сидит. Молодой, вот той. Они вдвоем бегают туда-сюда. Вон они. А там у них еще Вон они получили свои косточки. У кого? Не анима еды. Вот. А Масянька решил выйти на уличку с нами. Тут мы тут тусуемся, и он тоже. Кабантик наш. Вот он не надо ходить, и вот их собачек. Масяня насыпала истоньки. Так. Уже не можу дождатися. Тепла. Ще січень чекати, лютий. А що ж вони там все їдять і їдять? Воно, що вон то їдять. Ага. Все. Головне, щоб масянька на них не натрапив. Да? Только не надо прыгать на меня, бо я. Не да, не Будемо Будем Місити. місити. Болото. Потихоньку идти. На. По дороге кишечка тут гуляє. Человек своим обидом на. тут ділиться. То, что на работу. Купишь себе еще да. колбаски зайдешь. Нормально. Да? А. На. На. Маленькая кися. Голодная. Голодная кися. Та не, прямо аж кафтая. Ну, там еще где-то кто-то кричит на чекот. А? да. Да их там ну, Они, наверное, там дальше гуляют. Там уже хватит ему. Он, конечно, все может съесть, но... Это ему прям большой кусок, конечно. Ну-ка ест. О. Да не жалко, нет. И ты поешь, молодец, собачки, вы шо кота гоняете, а? Ты куда? Пошел вон. Не его. Ой, собачка, нельзя, фу. Он на залез. Пошли вон нельзя, вон. фу, нельзя. Вы что, не, не гоняй их. и Вони... сзади тебя, смотри, а там же сон кидается. Собака. Кота, кота им не, кот не нравится. Блин. Прибежали Блин. До, вместе со сторожем, да. Кусы. И все съели. Давай. И, и пытаются еще сзади тебя кинуться. Ложи. Сейчас. Зонтики. Мы зонтики туда достаем, то не достаем. Да. Тут у нас строить коттеджи уже давно. Цей перший був побудований. Такий величенький. О, скільки там можуть жити. Якраз тут природа, ось лісопосадка, дуже гарно. Там далі є вже дорога, де можна сісти на автобус, на тролейбус. Поряд то есть тут нещодавно закінчили будувати основу для паркана. Вот, и там мы тоже бачимо, вот такие будиночок будується. Вот там далі, есть тоже. Будинок, так. да, красиво. Ты хотел тут жить? Красиво. Нет, не красиво. хотел. Почему? Природа. Соседи. Природа. Ну, люди будут жить Они все равно. Дети, да. да. Ну, зачем такое Нет, это не одному. Это все не одному. Там квартирки, да. да и, и там квартирки. Вот ну, там красиво, большое такое большое длинное здание, там квартирки. Тоже уже там паркан стоит. Все. А тут уже снизу совсем не ты чуть ручьи.